приветствует группа МПБ-201 в лице команды СДД. Смеюсь, дуже, трижно. И для начала маленькая новость. Николай Андреевич Исаченко на своих парах угощает студентов салом. И поэтому из группы МПБ-201 к нему ходят только три студента. Александр Стеренович ты преподает в Эстонском ВУЗе. Здравствуйте, дамы и господа! Сегодня мы с вами рассмотрим три темы. Это китайская телема, терема, терема Виета и Диафан Травни. Всем спасибо до свидания. Что это было? Наверное, сквозняк. Поступить в университет очень трудно. А сложно ли устроиться на работу в цирк? Итак, Николай Андреевич Саченко принимает на работу клоунов. Здорово. Замечательно. Я не вижу радости на их лицах. об очень позитивных студентах. Ребят, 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 представьте, мы идем на пару, на пятый этаж, пошли! А стойте, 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 ребята, я забыл, мы не с той стороны, а пятый этаж, то блин, не сквозной, но я знаю, ребята, я знаю, пойдем через первый, ура! в университете и заметили, что все преподаватели записывают свои лекции по-разному. Итак, миниатюра записки преподавателей. Николай Андреевич Исаченко с детства любил комиксы. А записи Сергея Геннадьевича Кузьмина стремятся к минус бесконечности. Александр Савельевич Штерн любит писать в любом свободном уголке доски. А это книга сказок от Екатерины Георгиевны Куркиной. Наталья Сергеевна Бахта без комментариев. А так в наше время для многих студентов выглядит лекции по всем предметам. Возьмите! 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 А теперь представьте, Николай Андреевич Саченко в армии. Ты еще один! Ты еще один! Ты еще один! Ребята, не вижу радости на ваших лицах. <плодисменты> Ситуация на паре. Итак, тема сегодняшней лекции – сонное время. «Смутное время – это период российской истории. Я когда... Сон. Вот мы встретились снова. А, да? Все решать, не двигаться, руки вверх. Так, здравствуйте. Давайте успокаиваться. Нет, выходите. Нет, я жду. Нет, я жду, выходите. Быстрее, выходите, выходите давайте уже. Принято. На самом деле, никто банк не захватывал. А сейчас следующий выполнил все свои банковские операции. Мы вас любим. Звукач а, не налажал счастью. А, поэтому эта песня для вас.